Александр Твардовский. Отрывок из поэмы «Василий Теркин». О герое. Нет, поскольку о награде речь опять зашла, друзья, то уже не шутки ради кое-что добавлю я. Как-то в госпитале было, день лежу, лежу второй, кто-то смотрит мне в затылок, погляжу, а то герой. Сам собой сказать мальчишка, недолеток, стригунок, и мутит меня мыслишка, вот он мог, а я не мог. Разговор идет между нами, и спроси я с первых слов, вы откуда родом сами, не из наших ли краев? Смотрит он, а вы откуда? Отвечаю, так и так. Сам как раз смоленский буду, может, думаю, земляк? Аж привстал герой, ну что вы, вскинул головой. Я как раз из-под Тамбова и потрогал орден свой. И умолкнул. И, похоже, подчеркнуть хотел он мне, что таких, как он, не может быть в смоленской стороне. Что уж так они вовеки различаются места, что у них ручьи и реки, и сама земля не та. И полянки, и пригорки, и козявки, и жуки. И куда вы, Вася Теркин, лезешь с дуру в земляки? Так ли, нет сказать, не знаю, только мне от мысли той сторона моя родная показалась сиротой, сиротинкой, что не видно ни народе на кругу. Так мне стало вдруг обидно, рассказать вам не могу. Это да, что я не гордый по характеру, а все ж, вот теперь, когда я орден нацеплю, скажу я, врешь. Мы в землячество не лезем, есть у нас свои края. Ты тамбовский, будь любезен, я смоленский, вот он я. Не иной какой, не энский, безымянный корешок, а действительно смоленский, как дразнили нас рожок. Не кичусь родным я краем, но пройди весь белый свет, кто ж рожки тебе сыграет, так, как наш смоленский дед. Заведет, задует сивая, лихая борода, ты куда, моя красивая, идешь, куда? И ведет, поет, заяривает, ладно, что без слов, со слезою выговаривает радость и любовь. И за ту одну старинную, за музыку рожок, в край родной дорогу длинную, сто раз бы я прошел. Мне не надо браться ордена, мне слава не нужна, а нужна мне больше родина, родная сторона.